диетология та рациональное харчування. Консультує Терещук Наталья Георгиевна, ликар диетолог ликар загальної практики семейной медицини, директор медичного центру Лелека. Согласно последней международной классификации заболеваний, 84 заболевания признаны зависимыми от питания. Среди них железодефицитная анемия и эндемический зуб, рахит, ожирение, сахарный диабет. Мы даем своим пациентам рекомендации по питанию, расписываем им индивидуальные планы питания, даем рекомендации, опираясь на основные принципы рационального питания, доказательную медицину и основываясь на их индивидуальных особенностях. Это возраст, пол, пищевые привычки. Мы выявляем пищевые зависимости, а мы корректируем пищевое поведение. Результатом нашей совместной с пациентом работы является не только снижение его веса, но и значительное улучшение качества жизни. Отдельным направлением в нашей работе является диетология в фитнесе и спорте. Мы составляем индивидуальные планы питания, которые направлены не только на снижение веса, но и наращивание мышечной массы. Также мы даем рекомендации по спортивному питанию и питьевому режиму.